Точно как и в русском языке, в английском есть две степени сравнения. И на примере слова big, большой, давайте посмотрим. Для того, чтобы сравнить, сказать больше, мы говорим bigger. И превосходная степень, самый большой, появляется определенный артикль и окончание st, the biggest. Но о превосходной степени мы поговорим в юните 84, а сегодня остановимся только на сравнительной степени прилагательных. Прилагательное, если оно коротенькое, то есть односложное, один слог в нем. Для того, чтобы сделать сравнительную степень, добавляют окончание e, r. Old, old. Старый, старше. Slow, slower. Slow, медленный. Slower, медленнее. Cheap, cheaper. Cheap, дешевый, дешевле. Ну и big уже у нас было. Big, большой. Bigger. Больше. Если слово из двух слогов или трех, там четырех, то есть длинные слова, тогда это слово не меняется, прилагательное не меняется, и просто добавляется слово более, more. На примере слова дорогой, expensive, видите, оно длинное, expensive, три слога. Поэтому говорим more expensive, более дорогой. Современный, modern, более современный, more modern. Вежливый, polite, вежливее, more polite. Уставший, усталый, tired. Более уставший, more tired. Теперь пора рассмотреть спеллинг, орфографию, то есть как правильно добавлять в словах вот эти окончания. Если слово заканчивается на гласный плюс согласный звук, то последняя буква удваивается. Big заканчивается I, G. Поэтому удваивается это согласное G, получается bigger, bigger. Горячий, hot. Горячее, hotter. Тонкий, худой, thin, thinner. Но из этого правила есть исключения, придется выучить наизусть. Их немного. Такие слова, такие прилагательные, как good, well, то есть хороший, хорошо, образуют сравнительную степень не по правилам. То есть неправильно будет сказать good. А надо запомнить слово better, лучше. Bad, плохой. Правильно сказать хуже, worse. И далекий, далеко, far. Сказать дальше, further. Поэтому сразу посмотрите в табличку исключений и можете учить наизусть. Хотя в учебнике ее нету. Первое, много, much, many. Разница только в том, что much для неисчисляемых, существительных, many для исчисляемых. Поэтому более будет больше, more. Мало, little, few. Little для неисчисляемых, few для исчисляемых. Меньше, less. Хороший, good, well. Лучше, better. Плохой, bad. Хуже, worse. Далекий, far. Далее, дальше, further. Следующее правило. Если слово из двух слогов, то есть двусложное слово, заканчивается на буквочку Y, то это Y исчезает, и вместо нее добавляется I, E, R. Например, легкий, easy, будет easier. Тяжелый, heavy, heavier. Ранний, рано, early, earlier. Иногда студенты спрашивают, а откуда берутся эти слова more и less? More – это больше, less – это меньше. Все очень просто. Если мы вернемся в нашу табличку, вспомним, что много – much, many, то слово more – это просто сравнительная степень от этого слова. А мало – little, few – это просто сравнительная степень от этого слова – less, меньше. Ну и последнее, что я вам хочу рассказать, чего нет в учебнике. В учебнике дают нам сравнительную степень только при помощи слова more – более. Но на самом деле ведь сравнить можно и со словом less, менее. Моя машина более дорогая. My car is more expensive. Но ведь можно сказать my car is less expensive. И это тоже будет степень сравнения. Имейте это в виду. Вот и все. Вам осталось с британскими дикторами потренировать свое произношение и посмотреть примеры, разобрать, попрактиковаться. И пройдите тест. Rome is old, but Athens is older. Рим старый, но Афины старше. Rome is old, but Athens is older.
Is it cheaper to go by car or by train? Дешевле ехать на машине или поездом? Is it cheaper to go by car or by train? Helen wants a bigger car. Елена хочет больше машину. Helen wants a bigger car. You must be more careful. Вы должны быть более внимательны. You must be more careful. I don't like my job. I want to do something more interesting. Мне не нравится моя работа. Я хочу делать что-то более интересное. I don't like my job. I want to do something more interesting. Do you feel better today? No, I feel worse. Вы чувствуете себя лучше сегодня? Нет, я чувствую себя хуже. Do you feel better today? No, I feel worse. Which is worse? A headache or a toothache? Что хуже, головная боль или зубная боль? Which is worse? A headache or a toothache? Удачи всем в изучении английского языка. С вами был Альберт Кахновский с сайта English03.ru.